Потрескавшийся фасад, разрушенные подвалы, разбитые окна. Именно так выглядит 38-я школа. Это единственное учебное заведение в поселке Горького. Даже проходить мимо него может быть опасно. Фасад не знал ремонта уже более 20 лет. Родители даже были готовы сделать все своими силами. Но сумма для них неподъемная. Нужен почти миллион гривен. Школой занимаются депутаты. Но я не понимаю. Деньги нужно выбить из бюджета. Я написала письмо мэру города. Также приложила фотографии школы для того, чтобы было видно, что это это реальная школа, это не фотошоп, это не выместил, это не фотографии из Донецка, где-то там с окраин. Мне пришло ответ, что на данный момент управлением образованием горсовета э, разрабатывается план капитального ремонта фасада школы. И потом уже ближе к лету э, будет известна окончательная сумма. Оказывается, деньги на школу выделяли. Конечно, не всю сумму и не на все нужды, но работы так и не выполнили. Акты выполнения работ оказались поддельными. В хищении денег на ремонт этой школы еще одной и четырех садиков следователи подозревают депутата Долгинцевского райсовета от ведроджения Руслана Сафина. Подозреваемый пытался скрыться от правоохранительных органов в Николаеве, но ему это не удалось. Надати дозвіл на затримання підозрюваного сафіна Руслана Габдуловича 6 грудня 1973 року народження з метою його приводу для участі в розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу вигляді тримання під вартою курту ухвали надіслати Криворізькому ВП Гонп України в Дніпропетровській області. скажем, При задержании депутат выглядел невозмутимо, хотя ему может грозить 8 лет тюрьмы, возмещение ущерба в почти 300 тысяч гривен и запрет занимать руководящие должности. Здесь не бюджетных коштей, шляхом внесения заведомо неправдивых ведомостей до актов выполненных э, работ с поточных ремонтов. А саме до актов выполненных работ вносились э, завышенные объемы выполненных работ, Щодо то матеріалів, материалов, покривального материале. 30 мая Руслан Сафин предстал перед Центральным городским судом. Меры пресечения избирали более четырех часов. Суд постановил, во время проведения расследований задержанный остается под стражей и проведет в сизо два месяца. Сумма залога более двух миллионов гривен. Защита Сафина назвала это решение необоснованным и незаконным. Даже при наявном теоретическом ущербе в 270 тысяч гривен и избирать залог в 2 миллиона гривен, это просто правовой маразм и идиотизм. Адвокат приравнял арест Сафина к политической расправе. Решение Криворожской Фемиды планирует обжаловать Днепропетровском апелляционном суде. Алина Чистосердова, Андрей Чечель, Александр Мандаренко, Евгений Нестрат, Первый городской. Потрескавшийся фасад, разрушенные подвалы, разбитые окна. Именно так выглядит 38-я школа. Это единственное учебное заведение в поселке Горького. Даже проходить мимо него может быть опасно. Фасад не знал ремонта уже более 20 лет. Родители даже были готовы сделать все своими силами. Но сумма для них неподъемная. Нужен почти миллион гривен. Школой занимаются депутаты. Но я не понимаю. Деньги нужно выбить из бюджета. Мне написал... Должности. Здесь не про власть бюджетных коштов. Шляхом внесення за відомо неправдивих відомостей до актів виконаних робіт проведення поточних ремонтів. А саме до актів виконаних робіт вносились завищені об'єми виконаних робіт. будівельних будивальных материалов, покрывального материала. 30 мая Руслан Сафин представил перед Центральной городские Конечно, не всю сумму и не на все нужды, но работы так и не выполнили. Акты и выполнение работ оказались поддельными. В хищении денег на ремонт этой школы еще одной и четырех садиков следователи подозревают депутата Долгинцевского райсовета от відродження Руслана Сафина. Подозреваемый пытался скрыться от правоохранительных органов в Николаеве, но ему это не удалось. Надати дозвіл на затримання підозрюваного Сафіна Руслана Гавдуловича 6 грудня 1973 року народження з метою його приводу для участі в розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Порти ухвали надіслати Криворізькому ВП ГуНП України в Дніпропетровській області. Ухвала скарженню не підлягає. При задержании депутат выглядел невозмутимо, хотя ему может грозить 8 лет тюрьмы, возмещение ущерба в почти 300 тысяч гривен и запрет занимать руководителя. Письмо мэру города также приложила фотографии школы для того, чтобы было видно, что это реальная школа, это не фотошоп, это не вымесил, это не фотографии из Донецка, где-то там с окраин. Мне пришло ответ, что на данный момент управлением образования горсовета разрабатывается план капитального ремонта фасада школы, и потом уже ближе к лету будет известна окончательная сумма. Оказывается, деньги на школу выделяли.